Мы тебя снимаем. Миша, давай, жги. И не скучно тебе, а? Не, мне нормально, мне нормально. Нормально? Я веселюсь, как все. Я веселюсь, все В нормально. смысле, смотришь на то, как другие веселятся, да? А что машина такая чистая? Первый. Вот этот трофи. Что это? Давай, пожелаем удачи Ниве. Может, туда встанем ему на порог это? Перевесим его? Да, давайте. Нет, давайте снимай. Порог не оторвет? Сейчас
Встань направо. Зачем? Стоп, не Сейчас газ. Там вот столько. Ага. Вот так, теперь сюда. Стой, стой, стой. Ровно. Ровно сюда. Пониженную надо. А просто газку. Давай, давай. Оп. Вот ты мастер. Молодец. Очень большая высота, очень страшно так спускаться. Но я надеюсь... Ой, опасно. Оу. Так мы и выбрались из ямки. Они